Вот, решил снять небольшой обзор стиралки, короче. Где она, крышка? Вот такая вот у нас стиралка. Део, бля. Узбекская или чья это, бля, фирма, бля. Так. Опа. Все раскрутил. Вот здесь вот болты открутил 2. И здесь вот 3. 1, 2, 3. Короче, всю эту морду снимаем. Хопа. Угу. Что-то, блядь, цепляется. Что там у нас, блядь? Не понял. Что за скрытый болт? Все понял. Короче, берешь ее вот так вот, на одной рукой неудобно. Что-то ногой туда толкаешь. Хопа. И все, блядь. Вот она, сука. Вся морда, короче, снялась. Вот наша стиралка, блядь. Первый раз в жизни снимаю эту херню. Вот такая здесь история, блядь. Носок ебаный тут застрял, блядь. Как-то он туда, блядь, попал, блядь. Вот он, блядь. Хуй вылазит теперь, блядь. Женский носок, блядь. Короче, блядь, что-то загудело, блядь. Завоняло, я его отключил, блядь. Барабан кручу, блядь. То легко, то туго, непонятно, что-то трет, блядь. И решил залезть, короче, проверить. Всех мастеров обзвонил, короче. Ничего, блядь, толком никто, блядь, не объяснил, блядь, в чем причина. А как его, блядь, сейчас отсюда? Если носок, я думаю, он вылезет сейчас, блядь. Опа! Вот она, сука, в чем проблема вся. Золотой носок, блядь. Пиздец, блядь. О, блядь, смотри, как часы теперь. Хопа. Блядь. Вот он, блядь. Я уже и ремень снял, блядь, с моторчика. Он валяется. Такие, короче, чудеса, блядь, творятся, блядь. Что у нас тут? Сейчас почистим все, короче, аккуратно, культурно соберем на место. Тут еще куча вещей стирать, блядь.